Доброе утро, мои хорошие. Теремикус, мои любимые. Солнышки. Ой, я еще не могу ничего вещать. Рано очень. Муж позвонил. Я телефон специально не выключала. Муж позвонил, сказал, что маляры уже выехали, что они уже на трассе. Что вставайте, дверь открывается. Надо встречать их. И сейчас с утра мы бодрые. Начнем штукатурить. Они начнут штукатурить там камин. А мы еще какие все. Сплю я еще, сплю. Но сейчас проснулась. Вот. В общем, ждем. Наверное, придется встречать, потому что здесь надо еще научить их, как проехать. Дали телефон не мой, дали телефон Василия. Теперь он будет из Сталина руководить, вести их сюда до дачи. Короче, как-то сейчас разберемся. Всю ночь шел дождь. Что-то такое капало и капало. Сейчас так мокро, да. В общем, ждем. Сегодня у нас с вами снова стройка. Смотрите, как у нас сегодня мрачно. Как мрачно. Дождь шел весь день. Вот так все. Это я хорошо скосила прямо перед дождиком. Какой страшный вот этот куст. Его надо выкорчевывать и ближе сюда сажать гортензию, выбирать. И этот тоже мне не нравится. Ой, мне здесь, знаете, половина не нравится. Ну что ты, голубушка, она как будто мало открылась. Смотрите, не вся открылась. Почему? Муж позвонил, что они свернули к помойкам. Надо бежать встречать. Я даже куртку не взяла, у нас дождь льет. Сегодня у меня утро, короче. Заходите. Все, приехали. А наши мастера. Нам уже начали делать. Лето, да, лето что-то быстро в этом году. Поснимали все решетки. Кто не видел строение камина, можно посмотреть сейчас. Процесс пошел у нас. Да, затянуть немножко щели, ага. А где-то был флипчик, тут уже я его просто... С валиком, потому что от валика я могу сразу исправить. О. Вот это можно сделать вот так. Да. Видите? Интересно, Ага, как розы, история, да. правда? Вот. Да, это розы. Нет, давайте между розы. розами я еще вот Листочки, такие. да. Ага. Вот. Ага, да. Вот это тоже. вот я не помню. Я как-то вот делала Знамя недавно есть? тоже в один камин. Вот. Да, давайте. Знамя. Да, ага, это розочки. Ага, тут Это все ваше- умеет. Это ваше что-то. Розочки, мама, хочешь посмотреть розы? Идите розы посмотрите. Розы. Но оно, видите, когда высохнет, тогда лучше видно. Розы. А чё, ничего. Давай просто валиком. А чё, так тоже красиво. Но будет конфликт структур. У нас здесь а камень, может быть, там. сделать на боках с розочками, Мам, а там... не надо розочки. Иди, мама. Всего. Одинаково. Валиком лучше гораздо, мне Вот тоже я кажется. говорила, Ага. что мы Эксперименты у найдем. нас. Мы найдем какой-нибудь вариант. Когда начнем делать, то что-то найдется. Цвет то, что надо. Да, и он причем играет цвет хорошо.
Не хочешь себя розочку? Чаша, ты Нет. иди мне придержишь. И цвет светлей, да, Ян? Да, светлее. Ну, потому что этот был серый, это было затянуто клеем и какая-то специальная сетка. Здесь что-то такое малярное, да. Будет очень светлый. Да, то, что мы и хотели, светленько. Во. Структура пошла, смотрите, наша вот эта вот рибая, которую мы хотели. Да? А какой? Там разные такие. А вы где живете? В Литве? Да. А на какой улице? Ой, как красиво. Мы живем- Рябенький, видите, на камере ничего не видит. Ну, я вам потом еще на... Это больше кек, если знаете. На Сом поехать. На Может, Сом так? поехать. А, на Сомпа. Поворот на Сомпу. Вот, смотрите, то, о чем я мечтала. Вот такая структура. Вот такая вот. Надоело. А это эти. Чтобы не было конфликта между структурами, то здесь кирпичик, знаете, тут еще чего-то, розочки, кружочки, пол вот так, дверь лесенкой. Ну, чтобы было нейтрально, нейтрально. И цвет, но сейчас мне цвет вам не показать, Он высохнул. он не белый. А кажется опять, что белый. Нет. Не, это Персик, да, персик. Персик недозрелый. Нежный. Нежно. Да, кажется, вот сейчас белый. А до этого мне казалось, что камин был белый. А теперь посмотрите, какой контраст. Он вообще был серо-грязный, да? вот плитка белая. Да, вот камень белый. Я ж ты подними меня, чтоб я не прыгала вниз. Чудно. Повесим на него картину. Мгм. Телевизоры вешают. Телевизоры? Телевизор. Да, ну и вот Огромная телевизор. плазма. Ну, здесь все-таки Не, а будет телевизор? теплая. Теплый камин. Мгм. Это раз. Второй раз он будет топить, не дай бог, дым. И Мама сейчас заценит. Сейчас заценит. И что тут-то за структура? А вот теперь я вижу, да, хорошо. А, так против света не Больше видно. ничего не Больше сюда лишнего не надо. Нет, Просто это посмотри, здесь сейчас начнет рисовать что-то. Что это Да, будет? да, да. Не-не-нет. Оставить рябым и все. Да. Красота. Вот теперь я ее вижу. Ну вот, да? Какие розы? Нет, причем здесь они... Нет, конечно. Конфликт будет сразу, не надо. Ой, какие движения просто. Человек с 83-го года занимается. Представляете, какие движения профессиональные? Это же вообще... Очень хорошо. Умница какая. Кропелин. Юст. Кропелин. По-эстонски это кропелин. Да, вот это я и хотела. Ну, как подъезд. Кропелина, да. Ой.
отлично. Светло было. Я тебе говорю. Сейчас и делают все светлое. Вот это сложно. Так, на, я же буду бумаги цеплять. Все, открыли камин. Смотрите, как красиво. Ай-яй-яй. Мгм. Красиво, хорошо. Высохло будет еще лучше. Да. Очень хорошо, спасибо. Вот и все. Сейчас мы с вами все это уберем, сожгем. И все. Только не в камине сейчас. Да, не-не-не-не-не. Я просто Спасибо на вам за будущее. всё. Спасибо огромное. Очень приятно было, спасибо. До свидания, спасибо вам огромное. Какие приятные люди просто. Ой. И красиво машина-то сделано, да. А машина сзади. Очень красивая и очень приятные мастера. Спасибо им. Вот так у нас с вами теперь. Все, наконец-то доделали. Мама, нравится? История с камином, кажись, закончилась. Да, нравится. Она как будто такая. Кропелина, да. Да, кропелин, вот я не знаю. как Вот это. я хотела это, ну, пупырчатая, или как, я не знаю, как назвать по-русски. Поснимали мы все эти бумаги, газеты, покрывала. Сейчас намоем полы и будем видеть наш результат, так сказать, в полной мере. Ну все. Вроде теперь мы закончили эту комнату, мы поставили точку, помыли еще раз полы, положила я обратно это стекло. В общем, все. Вот это наш результат. Все у нас готово. Вот так вот. Теперь у нас вот так. Чистенько, аккуратненько. Светленько. Мы довольны. Ты довольна, мама? Довольно. Это все-таки итог многолетних работ. Угу. Здесь капитально все сделано. Заменены потолки, стены, полы, лаги. Все заменено. У нас в полу даже письмо потомкам. Это я говорю для тех, кто Не знаю. недавно подключился, подписался. У нас тут целая история. Мы письмо с потомкам писали. Посмотрите эти ролики, там постройки в этом плейлисте. Там интересно. Вот, ну вот теперь так у нас. Так что те, кто говорят, зачем такое в старый дом, глубоко ошибаются. Вот у них может быть старые дома, а у нас перестроен абсолютно весь. Остался только фундамент старый. Все заменено капитально. Ну, в общем, результатом мы довольны очень. И еще довольны очень тем, что все это закончилось. Потому что надоело, конечно, постоянно то одни мастера приедут, то вторые, то третьи, то полку мраморную, то то, то все, как бы это, знаете, все время в напряге. Ну, в общем, теперь все. Мы довольны. И теперь, наконец, завтра, может быть, мы съездим и в кино. Но все равно остается нерешенных вопросов ряд. Ну, например, та же плита. У мастера не было с собой этого лобзика. Теперь, может быть, еще приедет мастер с лобзиком, а может, не приедет, что надо расширять столешницу. В общем, здесь эти дела не кончаются, в общем, никогда, никогда. Вот, ну, хотя бы на этом мы поставим точку. В общем, всё. Мы довольны. Немножечко сейчас будем отдыхать. И завтра с вами, наверное, поедем в Вихве, наверное, поедем в кино. В кино на... Ну, понимаете, весь мир сейчас барбинулся. Вот у вас как с этим? Вот мы тоже решили барбинуться.
И едем на вот этот нашумевший фильм «Барби». Не знаю, глупость, наверное. На этот фильм «Барби», в общем, около Бурдж-Халифа вроде, в Дубае даже построена какая-то гигантская голография, где-то Барби выходит из чего-то там, откуда-то выходит. Весь мир барбинулся. И мы тоже это самое попробуем посмотреть этот фильм, что там и как. Ну, как-то у нас такое все идет в кино, в кинотеатрах. Так что вот. А сейчас я буду с вами прощаться. После такого ремонта нам нужно немножко перерыва, релакс, иначе я уже все. До завтра, до следующих видео. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Мы вас всех очень любим, обнимаем и ценим каждого из вас. Спасибо за то, что вы с нами. До завтра. Heataiga kallistamme armastamme.